Всем уже известно, в каком аварийном состоянии находятся Нарвские бастионы, реставрация которых составляет несколько миллионов. Таких денег у города нет. И поэтому в минувшую субботу 30 апреля вокруг Нарвских бастионов разожгли 100 костров, чтобы привлечь внимание общественности к проблеме разрушающихся бастионов и к нефинансированию государством памятников старины. Сегодня отмечается в многих городах Эстонии Вальбургская ночь. Разведутся костры, а мы в Нарве решили, чтобы не делать просто костер, а совместить несколько вещей. То есть делать много костров и обратить этим внимание на Нарвские бастионы. Об этом мы много говорили, много писали, много разговаривали. А в этот раз мы просто решили делать такую акцию, что этими кострами отметить множество точек, где раньше находились Нарвские бастионы. Для проведения этого мероприятия были приглашены добровольцы, которые разжигали костры, охраняли и гасили их по окончании акции. Костры были разожжены с наступлением темноты вдоль всех Нарвских бастионов, обозначив как сохранившиеся исторические строения, так и уже частично разрушенные временем бастионы. Это не является какой-то акцией протеста. Мы не собираемся ни в коем случае как-то противопоставить себя кому-то. Но, как я слышал, уже об этом, что такая акция есть, пишется, например, в шведской прессе. Но это показывает, что для Швеции это интересно, что меня, конечно, очень радует. Так что я думаю, что будет просто такая хорошая акция, которая понравится и нашим горожанам, и город Нарва показывает свою любовь к своей истории. Также на берегу реки, рядом с бастионом Виктория, нарвитяне, которые поддержали акцию, смогли увидеть не только бочки с огнем, но и представление огненного шоу. Будем надеяться, что наше государство обратит внимание на Нарвские бастионы.